Привет! Кто ты тут? Из-за туры. Кофе, все за туры. Кофе. Элла Николай! Дима, вот ты Николай. Там кофе не сделал. Кофе. А пара! Давай, дай. Видика, пара, мы это. Ні, то на краю. Це ти з Старгоре. Ну, Нікола, не бойся, снімемо ти. Смієшся з камери. Скочи! Відбойся, ти повчи, заєбати. Глупа, не їдеш! Ай, ай, ай!